Добрый день, уважаемые зрители вебкаста «Как стать офис-гуру». Мы продолжаем говорить на темы, которые помогут вам стать более продуктивными. Мы все больше и больше общаемся с нашими друзьями и коллегами в социальных медиа. И сегодня мы будем говорить про утлук, потому что теперь не обязательно выходить из Outlook для того, чтобы отслеживать, когда у кого день рождения, какие обновления статуса. Однако, обновления статуса в социальных медиа могут быть не такими безопасными, как кажутся на первый взгляд. О социальном этикете мы поговорим сегодня с Максоном Пуговским, менеджер по онлайн-маркетингу Microsoft Украина. Привет, Максон! Привет. У меня вопрос наболевший в том числе. Многие руководители в компаниях говорят и считают, что когда их сотрудники пользуются социальными сетями, то падает их работоспособность. По твоему мнению, действительно ли использование Facebook, контакта, твиттера, одноклассников влияет на эффективность работы? Ты знаешь, я это чувствую на себе. Мне как менеджеру по онлайн-маркетингу приходится часто общаться в Фейсбуке, проводить компании, контролировать их там и так далее. И я хочу что-то запустить или о чем-то спросить, что-то проверить, захожу в Фейсбук. Начинаешь считать ленту, друзей там много всего интересного, и через 5 минут похватываешь, ой, я же зашел сюда с конкретным делом то-то и то-то сделать. Поэтому я думаю, что для многих людей это такой ограничитель полезный, да, что ты понимаешь, я сегодня не смогу выйти на Facebook эти 8 часов, мне придется работать. Как карикатура есть. Facebook, отойди от меня, дай мне поработать, я пытаюсь поработать. Это для большинства людей, но есть а, такие компании и а, должности, где тебе необходим доступ в социальные сети, и маркетинг, и HR, и сейчас все чаще служба поддержки. То есть это еще зависит и от должности, и от компании. Если, например, это какой-то административный персонал завода машиностроительного, mm -hmm. то им Facebook наверное не нужен. А если это сотрудники рекламного агентства, то не знаю, им чипы нужно выживлять в голову с прямым доступом к Facebook целыми днями на Фейсбуке, много пишешь информации, зачастую можно сказать что-то не то, и я даже слышал, что есть случаи, когда руководители компаний увольняют сотрудников за то, что они некорректно вели себя в одной из социальных медиа. Что ты об этом думаешь и что ты посоветуешь нашим зрителям, чтобы с ними не случилась такая ситуация? Ну, нужно понимать, что социальные медиа это не такая обдушена, как личный дневник когда ты написал на бумажку все, что ты думаешь откровенно, как для самого себя и сложил, отложил в сторону. Социальные медиа это публичная среда и это сравнительно новая для нас среда, когда каждый сотрудник компании он превратился в спикера компании. И многим людям нужно понимать, что вот если ты написал в Фейсбуке, указал место работы то для других ты часто превращаешься как в официального представителя. Ты сказал, что это компания, значит это официальная позиция компании. Даже не написал в Facebook, но у тебя это написано в LinkedIn, у тебя связаны твои аккаунты, то кто-то может подумать, что так думает твоя компания. И опять же ты можешь раскрыть какую-то конфиденциальную информацию или прокритиковать своего начальника, свою компанию, сказать, а там все одни дураки работают, а на работе ты им улыбаешься и говоришь, все, окей. А, то есть общая рекомендация это как ну, этикет, обычная вежливость. Если ты не готов что-то сказать людям в глаза, то не стоит об этом же говорить в социальных медиа или на курилке или в любом другом месте. И понимать, что у компании есть какие-то секреты, у компании есть стратегия, у нее есть своя позиция по каким-то вопросам. И если ты указал, что ты работаешь в этой компании, высказываешься по этим вопросам, то нужно подумать, они станут ли воспринимать это как позицию компании. Максон, спасибо большое за исключительно полезные советы. А ми продовжуємо тему соціальних медиа і работы з Microsoft Outlook в нашем скринкасті. Нова програма Outlook Social Connector з'єднує Outlook 2010 із діловими та особистими соціальними мережами, зокрема Facebook та LinkedIn. Щоб підключити програму Social Connector до соціальних мереж, на вкладці Вигляд натисніть кнопку Область. Користувачі та виберіть пункт Параметри облікового запису. У розділі Облікові записи виберіть посилання Перегляд постачальників соціальних мереж, доступних в інтернеті. Відображається список доступних постачальників. Виберіть соціальну мережу, яку потрібно додати та виконайте подальші інструкції. Після успішної установки та підключення Facebook аккаунту Social Connector починає діяти. Наприклад, ви отримали листа від незнайомого адресата Ворда Екселювича, учасника Facebook, мережі якої ви обоє користуєтесь, Outlook Social Connector одразу відображає аватарку цієї особи із профілю у соціальній мережі, а також сповіщає про оновлення його публікацій, фотографій, повідомлень і сповіщень. Не виходячи з інтерфейсу Outlook 2010, ви також можете переглянути список усіх елементів Outlook, які є спільні для вас, наприклад, повідомлення електронної пошти, якими ви обмінялись, вкладення чи наради. Щоб запросити цього користувача стати вашим другом у соціальній мережі виконайте такі дії. В області користувачів натисніть кнопку Додати та виберіть соціальну мережу. До якої потрібно додати відповідного користувача, як друга або колегу. Користувачу буде надіслано запит на схвалення. Після того, як ви стали друзями, ви можете переглядати всі попередні оновлення користувача у соціальній мережі. Social Connector також оновлює відомості про ворда Екселювича у вашій папці контактів, відображаючи будь-які зміни профілів соціальних мережах, які він вносить. Це допоможе бути в курсі останніх подій і мати всю необхідну інформацію під час наступного офіційного або неофіційного спілкування з ним. Надсилання повідомлень електронної пошти з нагадуванням. Щоб надіслати позначку про необхідність одержувачам виконати певні дії, перед надсиланням повідомлення виконати такі кроки. У відкритому повідомленні на вкладці Повідомлення у групі позначки натисніть кнопку «До виконання» та виберіть пункт додати нагадування. У налаштуваннях відмітьте позначка для одержувачів у списку Позначка виберіть потрібний тип позначки. За промовченням повідомлення, позначені для одержувачів, містять нагадування. За необхідності можна змінити дату і час. Якщо надсилати нагадування не потрібно, зніміть прапорець нагадування. Сьогоднішній випуск закінчується. Желаю успішної неділі! Всім офіс Гуру і до нових зустрічей.